Крявчик, я его вижу. Вон он сидит. По голове. По голове, конечно, попал. Самец молодой. Начало есть. Начало есть. Пролетел, конечно, шикарно сел. Очень. Прям на голову. Да, такого еще. Ну, 3 года я охочусь немного. Слышал я такое, что они садятся прям вот, прям на это, над тобой, на твою, где ты стоишь. Сел прям над нами. С той стороны-то сюда хорошо прилетел. Я уже практически его не видел. И не видел, как ты его стрелял. Не так много было. Ух ты, подожди. Не улетит. Что-то смотришь? Ага. Не, он бы уже улетел. Тихо. Красавчик. Подними-ка его снимем. Крыло перебил и все. Живой.
Самец. Самец. Глаза все повыбил. Что-то пикать не будем, да? Просто пойдем. Все, здесь. Два мальчика биты. Мне показалось, 3 отзывалось. Может, показалось. На деревьях точно было 2 или 3. Ну идут же они на манок. Чего вот еще надо? Ух, какие большие-то с опером-то. Я вчера вообще даже меток никаких не ставил. Где, чего, кого? Уже домой приехал примерно. Здесь. Да, здесь. Пару тут и взяли. Тут тоже. Не прихватила я еще, тверденькая.